За что благодарны армии? Вы знаете, это хорошая была школа, я служил там, такие войска мелиорации, водного хозяйства, значит, да, то есть, ну, практически такой своеобразный, как стройбат, нас набирали у тех, у кого был уже за плечами техникум, опыт работы, ну и народу там одного-два специалистов бросали для того, чтобы как-то организовывать, наверное, работу. Я не знаю, как мы также, такие же были солдаты, вот, но только уже с образованием. Я еще успел до армии поработать мастером. Поэтому у меня был опыт и составления нарядов, и, скажем, там, документов, там, каких-то калькуляций, вот, то есть даже небольших смет. То есть поэтому армия мне дала возможность где-то и совершенствовать свои знания, строительные, технические, вот. Дала возможность познать, что такое коллектив, сложный, многонациональный, вот, то есть трудный коллектив, потому что были и несудимые, уже отсидевшие ребята с Калининграда много было. Вот, познать страну, ну и так как это были роты одного призыва, вот, то есть то там нужно было держать себя довольно, как говорится, прямо и понятно, с тем, чтобы достойно пройти эту службу.